Они действительно немножко отдельно идут видом. То есть они тоже музыканты, но как бы вот мы как будто бы животные, а они там птицы. I think it's important for us that we try to share the music also. That's always what I suggest to my students, to be open to the musical world. Сегодня у нас заключительный гала-концерт, и на нем прозвучит гитара сольно и в различных ансамблевых сочетаниях с фортепиано, со скрипкой, с виолончелью. В 19 веке мы все собирались вместе и играли музыку, и в 20 веке это делали, и в 21-м, и во времена эпохи Ренессанса точно так же это делали на виоэллах, на лютнях, чуть позже на барочных гитарах. Мы просто продолжаем традицию. Maybe just for the violinist, it's not a usual habit to play a little bit lower. They are more used to play the piano, for example. And so it's new for them, and it's new for the guitarist. It's a very rich experience. The attack is different. The way of playing the note in the violin can be a little bit more smooth sometimes, you know, because of the bow. And the guitar is most percussive instrument, so it means that we have to think about that to be together. And also the phrasing is not the same type of phrasing. The violin with the bow can really follow a line, like if he was a singer. And we are like the piano, percussive instrument, which means that the note doesn't stay. And we have to build the phrasing, to pretend that we build, we phrase in the same way. Guitar is more used to playing either with solo violin or in a form of a quintet. But there are some trios as well, but they are usually flute, viola and guitar. These trios for violin, cello and guitar, they are more rare. They are a particular group of three trios by the French composer François de Fossa, who was also a friend of Boccherini, apparently. He was not a professional musician, he was in the military. So in a way, he could compose what he wanted because he was not writing for a certain public, as many composers were doing at the time. So his music is generally of a higher standard comparing to the other composers from the same period. The whole idea is to try to keep the balance natural. So whatever we try to balance between the three instruments sounds like a natural balance. That is, the violin and the cello play a bit less so the guitar can shine when it's supposed to shine, and they just play normal chamber music, natural intonation when the guitar is just part of the group. Конечно же, тяготеет она больше к виолончели, но если абстрагироваться, то, конечно же, сам способ звукоизвлечения гитары ближе к таким инструментам, как арфа, например. I think we are closer to the cello in range, especially, because the lower note of the guitar is very close to the lower note of the cello, so we are both working in a kind of baritone tenor range. So yeah, when de Fossa wrote these trios, I think he was making the guitar fill the gap as a kind of viola, because we are playing a kind of middle to upper range all the time. So we are right in between the cello and the violin. На гитаре все идет пиццикато, и все очень коротко и остро и непродолжительное, то есть ничего не связывается, как, например, на скрипке. Поэтому надо в каких-то местах действительно соответствовать, чтобы это было одинаково по ансамблю. Не злоупотреблять с громкостью своего звука, потому что гитара, конечно же, довольно тихий камерный инструмент,
и виолончель очень легко может его перекрыть. И все должны играть максимально тихо, потому что они все сумасшедшие, что их не слышно. Вот, что, в общем-то, совершенно не всегда соответствует действительности. Но если правильно распределить звукоизвлечение на рояле, то можно и громкость позволить себе играть и открыть крышку. Это моя борьба, я борюсь за открытую крышку. Ну, это эстонский композитор, красивый, поджарый, уже стареющий человек, уж живущий на острове в Эстонии, в середине леса, стеклянный дом. Он такой отшельник. А в юности он был какой-то мега-звездой. Металл или тяжелый рок, он такой гордость страны. У него много этих произведений, которые называются архитектоники. Они там, может быть, 10 или 12. Я играла несколько, это совершенно разные составы. Там саксофон, скрипка, рояль, синтезатор, может быть. Мне очень нравится эта пьеса. Она необычайно атмосферная. Надо показывать разнообразную, хорошую, качественную музыку. Пусть это будет электрогитара в том числе. От этого наш фестиваль не перестает быть фестивалем именно классической гитары. Ну, было вот в диковинку, честно говоря, увидеть Артема Дервоеда в новом амплуа. Вот, то, что он отыграл на электрогитаре. Но я считаю, что гитара – один из самых красивых музыкальных инструментов. Вот. И есть возможность у российских людей послушать, ну, звезд мировой величины. Несколько исполнителей, и между ними как-то очень хорошо распределены силы. Мне очень нравятся музыкальные программы. Обычно это программы, которые сделаны с большим вкусом и которые мне позволяют открывать для меня много новой музыки. Впечатление потрясающее. Такое ощущение, как будто вас уносит куда-то далеко, в средневековые городки. Мне даже вспомнились путешествия по Андалузии, где сады с апельсиновыми деревьями. Такие фестивали очень вдохновляют на продолжение работы. Когда ты видишь успехи других, ты понимаешь, что есть к чему стремиться. Я никогда не считал себя сторонником искусства гитары. Но виртуозная техника исполнителей, она покоряет. И они так же, как, допустим, артисты говорят языком слова, они говорят языком струны классической гитары от первого лица. Этому хочется внимать. In general, we tend to be easygoing because we are not so self-important. And I think that is a very healthy thing. So as many guitarists, they are playing at guitar festivals and guitar events around the world. We want to meet friends and have fun with them. And naturally, the profession itself sort of keeps apart the people who are not in the same vibe. It doesn't mean that you have to be funny all the time. It just means that, you know, people who like to behave like superstars, they don't fit. Гитара – это часть музыкального сообщества. Она сродни и скрипки, и виолончели, и фортепиано, и это все одна большая семья. Для меня, честно говоря, не существует разницы между великим скрипачом и великим пианистом, или великим гитаристом, или виолончелистом. Я слышу великого музыканта в первую очередь. I don't feel that I'm a guitarist first. I'm first musician, second guitarist.